Единий руу гоо, ниг бор яг минь бит ними чүвш гоо сам акси 335 Щиро вітаю нас усіх з Днем народження міста і дякую за те, що ми сьогодні визначаємо це цей свято разом. Дякую всім сумчанам за працю, за віру та любов до нашого міста. Зі святом, дорогі мої сумчані, ми вдячні тобі, мценати значний, що суму піднявся на рівень новий, за те, що країна... Хептиний дивіць, визвиючись працею, на віки ім'я твоє в наших серцях. Над сумом мріє воно наче стяг. Іван Геретоненко, воля твоя, любіть суми так, як любив його я, виконуючи заповіт Івана Герасовича Харитоненка, Мы любим свое место. Я был 7 лет назад последний раз в Сумах, и мне есть чем сравнить. Сегодня походил очень много пешком, вчера вечером ходил по городу. Я вам скажу, что приятно удивлен тем изменениям, которые произошли за этот период. Город не просто похорошел на чуть-чуть или на сколько процентов, он в несколько раз стал лучше. Он и так был красив, красивой историей, красив людьми. На сегодняшнем этапе это хороший современный европейский город, который радует и своими газонами, и своими решениями архитектурных ансамблей, и своими контактами с культурами, и вертикальным озеленением. Я много фотографировал, мне есть что показать своим подчиненным. А что пожелать жителям города? Ну, Во-первых, пожелать добра, благополучия и мира, которые, безусловно, очень важны, особенно в год 70-летия Великой Победы, освобождения города Сумы от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать развиваться также динамично, а может быть еще во много раз лучше, чем вы взяли темп сегодня. Пожелать городскому голове иметь, безусловно, хорошую команду, иметь хороших соратников, иметь доверие у людей для того, чтобы те добрые дела, которые он сегодня совершает, были еще более значимы. Но мне еще Приятно быть, находиться в городе Сумы не только потому, что мы соседи, не только потому, что мы еще раз подтвердили свои намерения о продлении наших побратинских отношений, а потому, что мы просто и с Геннадием Михайловичем дружим. Геннадий Михайлович, вы знаете, белгородец. Поэтому, когда он хвалит Белгород, у него на это есть несколько необъективных причин. Ну а так, добра, счастья, благополучия сумчанам. Всего доброго.